Ребята, привет! Продолжаем рубрику «Сделай сам». И сегодня очередная проблема, сантехническая. Гудит периодически, шумит кран. Вы видите, да, что он гудит в закрытом состоянии. Не всегда, но периодически гул такой возникает. И опять же видим утечку. То есть при закрытом кране капает вода. Причина возникновения шума в кранах может быть различной. Это высокое давление, утечки, зарастание. Вообще, в принципе, характер звуков может быть разный. Может быть гул, постукивание, гудение, переходящий в свист, шум с вибрацией. Некоторые звуки при этом сигнализируют о проблемах в самом трубопроводе. Высокое давление, утечки, зарастание и неправильное расположение могут быть причиной того, почему кран сильно шумит, даже в выключенном состоянии. В данном случае я предполагаю, что причина возникновения этого звука – это износ или механическое какое-то повреждение кран-букса, из-за которого возникает вибрация под давлением воды. Вот кран-букс от этого крана, как выглядит. Меняю. Все превосходно работает.